Вот чем опасно катание на велосипеде в лесу в одиночку. Этот парень решил снять на видео пару трюков на небольшом трамплине в лесу. Но он и подумать не мог, что звук его велосипеда услышит кто-то еще. Парень заметно нервничает. Он явно чем-то напуган, вероятно, он увидел что-то, чего совсем не ожидал увидеть. Отойдя на безопасное расстояние, он разворачивается и пытается наладить контакт, чтобы понять намерения незнакомца. И вот он наконец попадает в кадр. Здоровенный медведь, способный превратить незадачливого трюкача в сытный обед. Парень пытается отпугнуть медведя криками и своим велосипедом. К счастью, ему это удается. И медведь, обиженно свалив по пути камеру, удаляется. На этот раз все обошлось. А как бы в такой ситуации повели бы себя вы?